ученики и наши учителя. Представляем вас со всемирным путем учителя. Мы очень ценим вас, ваше терпение и понимание, вашу преданность к вашему делу и любовь к нам. Желаем крепчайшего здоровья, бодрости тела и духа, радости от вашего нелегкого труда и всяческих удач в личной жизни. Пусть вас окружают уважение и любовь, доброжелательность и милосердие, жизнерадостность и наша благодарность. Во всем мире нет такой сильной, целеустремленной, волевой личности, которая не только дарит детям знания, но и верит в каждого из своих учеников. От всей души желаю вам здоровья, крепких сил, спокойствия души и внутренней гармонии. Пусть дети не теряют тяги к знаниям, и пусть для вас каждый день и весь этот мир будет добрым и удивительным. День осенний, когда у порога задышали уже холода. Школа празднует День педагога, праздник мудрости, знаний, труда. День учителя, слушайте сердцем в эти звуки, что нам дороги. Всем, что связано с юностью и детством, мы обязаны учителям. Горечь первой, досадные ошибки, сладость первых, нелегких побед. Позже все отразится в улыбке, излучающей мудрость и свет. Мы душою всегда молодые, труд и радости с нами делят. Наши строгие, наши родные, терпеливые учителя. Сил вы нам отдаете немало, и любви, несмотря ни на что. Как вы верите в нас, и, пожалуй, верить так не умеет никто. Ни вчера, ни сегодня, ни завтра не погаснет твоя вера свеча. Без учителя нет космонавта, инженера, поэта, врача. Жизнь велит вам учить, нам учиться. Опыт ваш – это мудрость и хвала. Все, что взяли от вас, пригодится, и вы сами останетесь так рады. Свету, четкости, правде учите, наши души, наши умы. Все, что в жизни вы нам зададите, постараемся выполнить мы. Дорогие, уважаемые учителя, спасибо вам за ваш благородный, великий труд. Желаем, чтобы все, чем вы пожертвовали для других, вернулось к вам в троекратном размере. Терпения вам и жизненных сил. С праздником! Мы любим вас, родные ваши лица. Вы крылья дали нам, путевку в жизнь. Чтоб долететь могли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если светитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если светитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили в мир знаний восхитительный маршрут. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. Если сердитесь.